Ты просто постели, как стени. Слышишь? Ты что снимаешь? Ты аппаратом вообще перестал заниматься. Уже умеешь, фотографировать умеешь. Все умеешь, в шахматы умеешь играть. Слышишь? Ага. Могу сфотографировать. Илья, постели постель как следует. Ровно, смотри, подальше ставь, чтобы не свалить на пол чайник. Слышишь? На пол, чтобы не свалить. Вот сюда подальше. Чай так и не попьют. Чайник вот сюда поставь. Ага. Подальше, так, подальше. Свалить можно. Ты надеть на другой чайник нельзя, только на него надеть. Слышишь? Вытащить его с сети надо. Из сети вытащить надо. Вот там включается,